Ну що ж, друзі? Нарешті, нарешті, ми торкнулися жіночої теми в нашій програмі. І в нас у гостях хороший друг нашої студії, людина для якої ці дивани вже стали рідними. Це стиліст Катерина Янтарна. Так, сьогодні ми поговоримо про моду, про модні тенденції, про новий рік, про образи. Коротше, кажучи, що гурді відпочивай в ефірі жіночі балачки. Доброго ранку, доброго ранку, катеринко. Так ну, в зараз очень... в мене є одне питання: що це в тебе на голові? Подожди, не сбивай. меня. я сегодня елочка просто. А -а -а. Вот я проснулась и решила, что я хочу быть елочкой. Угу. Вот, поэтому это мое украшение, так как мы говорим о новом году. Совсем моё пита не мое. Может, это большие подарунки я расстелю? Да, да, да. Так да -да. как вы тоже мои любимые, прелюбимые друзья, я вам <свят> подготовила. <свят> такие или гордею розовенькую ну давай сделаем так да нет но я задумывала, конечно зеленую ну это для ваших стильных вещей в новом гардеробе 2017 года все самое красивое кого пить тут? Дуже мы тебе Класна річ. Якби думала... ще в нас був шкаф. А, а, извините, пожалуйста, не ласка. Ну, у нас ще буде Різдво, старий новий рік 8. Тобто, я собі місце здійснювати обеспечує. Дякую, що вона. Точка, що так, ми тобі. дякуємо. Тобі за подарунки. Дя Дякую, але... що це не капелюшок. Все-таки сьогодні ми. Хочемо сказать, что так два недели осталось до нового года, и уже предбачливые модницы так уже начинают які какие тенденции, так и, зокрема, що что таке его такая надеть на новый рік. Тож твои порады. Mm. Ну, в принципе, уже наверное все погуглили, почитали, то что на новый год это год петуха, да, и в тренде надо одеваться в красные оттенки. Так. Что я хотела, да, да. Что я хотела сегодня рассказать и донести, это, ну, в первую очередь, сделать акцент на том, что красные оттенки — это не только красный цвет. То есть есть красный цвет, который там с помощью смешивания цветов имеет несколько оттенков. Такие, так. как коралловый, красно-оранжевый, бордовый, марсала всевозможные. И оттенки розового. Это угу. тоже считается оттенками красного, красного цвета. То есть здесь главное, как подойти к выбору. Все зависит от вашего тона кожи. Угу. То есть если кожа теплая то лучше подбирать красные цвета, так как красный цвет, он считается теплым сам по себе. Если оттенок кожи холодный, то лучше все-таки выбирать розовые цвета. Uh -huh. Тогда вот больше к цвету лица будет подходить розовый. А поясни, будь ласка, тон шкиры холодный, это как? потому что я зараз просто чую думки Гордея, який не хочет пожартовать на тему холодная шкира. Ну, все-таки, как? Ну, в принципе, если определять в домашних условиях, то можно с помощью белого листа. Или mm -hmm. я вот, ну, я в принципе определяю, если так вот продемонстрировать, это mm -hmm. две белые ткани, да. Но одна у нас такая холодного сине-белого цвета, то есть это подойдет холодному оттенку, потому что у нее есть такое серенькое что-то, и всегда в цвете холодной кожи будет присутствовать такое припыленное что-то серое, оливковое, mm -hmm. да. А вот это вот молочный, то есть здесь немножечко желтенького, он уже теплее. Соответственно, этот оттенок будет подходить тем, у кого кожа с розовинкой, тоже персиковые оттенки, оттенки слоновой кости, ну и так далее. То есть вот с помощью двух простых тканей можно, ну как бы, по-быстрому, скажем так, вот подтвердить какие-то свои э, домыслы, теплый или холодный тон. Ну, вообще mm -hmm. это все определяется тестированием нескольких тканей, то есть, естественно, это процесс не такой быстрый. Mm -hmm. вот, то есть, ну, если в жизни просто вот так вот, то можно сравнить, да, взять несколько белых блуз в магазине, померить, например, и заметить, какой цвет больше. Просто лучше. Да? да, да. Точно так же с красным, с розовым попробовать. Если вам розовый подходит, красный вообще не идет, то это, ну, однозначно под тон холодной кожи. Mm -hmm. Вот. То есть, в принципе, выбор есть, главное выбрать свой. И также еще ну, цветотипы внешности, как бы я, я разделяю их на четыре колорита: это светлый, яркий, темный, натуральный и так далее. И от этого тоже зависит, какой оттенок выбирать: либо светлее, либо темнее. Mm -hmm. То есть тоже это важно. Кому-то, например, яркая зиме подойдет, вот фуксия, да, а светлое лето — это что-то такое светленькое. И наоборот, да, вот осени, например, яркая, глубокая осень, разные есть названия, да, то, например, можно выбрать что-то вот бургундий, марсала, да, в то время, как весна, она требует такого чего-то весеннего, более светлого, более чистого. То есть, это знаете, как с помадой, нету такого выражения, что мне не идет красная помада, да, главное вот, найти відтінок. свой оттенок. А да, можешь вот от, можливо, для поревняния, вот в мене, який тип, ну, насколько я могу так сейчас видеть, просто не сравнивая и не, не перекладывая как, я так то больше похож на холодный подтон. Потому что присутствует вот немного такая серенькая, серенький подтон. Ну, то есть нету розовинки. если мы там станем с тобой рядом, то я буду... Я разумею. А в например, Mm -hmm. ну, у тебя плотный такой оттенок кожи, больше, ну, все-таки серого вроде как нету, ну, но тебя, честно, не могу сказать точно, то есть я бы все-таки протестила с помощью разных оттенков. Mm -hmm. Но вот колориты есть разные, да, например, светлый, темный уже можно как-то более-менее определить себя, да, это, ну, от чего зависит колорит, это показатели всех например, волосы, брови, цвет глаз, цвет кожи. То есть либо это все светлое, либо что-то яркое, что-то темнее. То есть вот от этого зависит, насколько темный или светлый оттенок вам идет. То есть главное не заглушать природную красоту. Вот. Соответственно, если это слишком яркий оттенок, он будет заглушать светлую внешность. Звичайно. Отож, мы визначилися, який колір в тренде, так? Який колір э, место да. на Новый рик. И теперь расскажи, с чем же, с какими Кольорами, з якими аксесуарами його можна і потрібно поєднувати, щоб врешті обрати собі новорічний образ? А, ну, в принципі, ви можете впати двома путями угу. в построєнні свого образу. Це може бути яркої оплатья. в поетках что-то совсем такое, знаете, броское, щедро украшено отделкой и так далее, стразами, да. Например, в этом платье особо не надо париться над тем, какие подобрать аксессуары, обувь, то есть все будет лаконично и очень просто. Mm -hmm. Но минус такого платья в том, что вас все запомнят, вы наделаете кучу селфи, все его увидят, и вы как бы не сможете его надеть второй раз. Ну, просто все просто запомнят, если это интересная вещь. Если что-то взять такое более лаконичное, простое, такие вещи обычно вот когда я с клиентами хожу на шопинг, ну, они людям не особо нравятся, они не понимают, как их обыгрывать, потому что такая вещь требует каких-то дополнительных аксессуаров, может быть, металлической обуви, но она более функциональна, вы сможете ее потом еще надевать, там, с жакетом и так далее, с какими-то сочетаниями, чтобы выглядеть по-разному. Если брать красные цвета, вот я тоже взяла оттенки металла, кстати, они тоже в тренде, можно выбирать вот в этот Новый год и оттенки всяких драгоценных металлов, тоже обыгрывать их какими-то образами. В принципе, с красным такое самое простое сочетание это золото. Это привычное для нас, это вот теплый с теплым, оно мягкое, оно такое уютное. С серебром тоже отлично, но уже мы видим, что совершенно другое впечатление создается. То есть это уже такое что-то ну, тонченное, сдержанное, холодное. Да? Но в принципе можно аксессуары обоих металлов подбирать. Единственное, что главное понимать, какой тебе подходит. С розовыми здесь, конечно, все-таки я сейчас продемонстрирую, так как это холодный оттенок. То здесь мы смотрим. Mm -hmm. Если, например, у вас oh, розовое да. платье или фуксия, да, то это может быть обувь цвета металлического серебряного, клатч какой-то яркий. Прекрасно, серебряная. Да, да. Колготы лучше выбирать серые, там графит, мокрый асфальт, то есть не черные и не mm -hmm. бежевые, да, потому что так вот лучше. Ну, даже для примера, да. То есть мы видим здесь вся ну вот так. это, ну теряется, да, что-то, что-то такое. Не то. ну она какая-то такая ляльковая, Барби, ну угу. такие ну, Как-то как дешевит, да, да. то есть серебро лучше с розовым, если вы выбрали розовый угу. цвет, ну, то тогда лучше подбирать серебряные. Так а я как же тканях. вот классика червона с черным, это уже не модно, так я понимаю? А, нет, в принципе это сочетание модное, красный всегда да сочетается с черным, такое просто оно более яркое считается, драматическое, то есть ну, как сказать, если вы себя чувствуете, это контрастное сочетание. Mm -hmm. Если вы чувствуете, что вы вот внутренне там готовы быть вот такой вот яркой роковой женщиной, пожалуйста. <laughs> Смягчить красным можно серым, это выглядит более ну так мягче, да, нейтральным бежевым. <смех> <смех> ага. І все таки а з якими кольорами краще не поєднувати? От рожеві і червоні. Тобто, дуже часто в людини, наприклад, обмежений бюджет, от вона, наприклад, може собі придбати якусь червону річ, там жакет, чи сукню а вже що до неї вдіти, ну, приходиться вибирати із того, що є. Вот sì. что, ну, какие цветы, какие прекрасы, какие аксессуары не следует поединывать с червонным и оранжевым. Серебро требует такое поединок аксессуары. Можно, я я говорила об этом. Но по поводу, знаете, есть несколько правил сочетания оттенков, такие как контрастное сочетание, аналоговое сочетание, монохромное. То есть, ну, в принципе, каждый цвет можно как-то обыграть и вместе сочетать друг с другом, ну, главное, чтобы это было, например, в акцентах где-то, не переиграть. То есть в каждом образе должно быть построение, там, например, 70% основной цвет, немножечко там процентов 20 дополнительный и яркий акцент там, 10, 15, 5%. То uh -huh. есть вот яркое вот это пятно, оно может быть, в принципе, любого цвета. Можно с красным зеленый попробовать, да, можно и синий. То uh -huh. есть и зеленый сочетаются как комплементарные, как контрастные. Ну с чем бы, наверное, я не, даже не могу вот такой цвет. Ну желтый, красно-желтый, это будет как-то не так Светопотно. не так нарядно, да. Красно-синий, но тоже очень сложно, Его можно, то есть есть такое цветоблоки сочетание. Но требует, чтобы да, это, это ну, просто очень. Так? Да, это должен быть одинаковая насыщенность цвета, либо оба они приглушенные, либо они пастельные. То есть характеристики двух цветов ярких, они должны совпадать примерно друг с другом. То есть это сложно, ну зачем в принципе заморачиваться? Mm -hmm. Можно, я просто думаю, что можно подобрать какие-то яркие металлических оттенков аксессуары. Це може бути і обов'язково, і клачі з глітером, і за що этого создать интересный образ, з яким простим лаконічним платьем. Угу. Ну що ж, уявімо, що на новий рік ми образ підібрали, але хоча б ну, уявили, що ми будемо вдягати і де купувати якого кольору після нового року. Тобто, зима 2017, вже і весна. Вот um, как ориентироваться, что вот в цей период? Что исчезает, что а -а -а. появляется? В принципе, если ориентироваться на моду нашего города и то, что мы можем найти в магазинах, это э, такое обилие бархата, велюра, то, что сейчас модно, mm -hmm. да, все покупают. Модно очень носить бархатные маечки такого бельевого стиля под водолазки, гольфы, да. Э, также присутствуют... Я думаю, что весной появятся оборки, то есть это такая угу. тенденция, которая будет популярна весной. Я пока не, ну, не видела в магазинах, но я думаю, завезут. Завезут откуда-то с разных или пошьют. У нас много талантливых дизайнеров. Открытые плечи. Продолжить. Вы были Да, да. Вот, драпировка. Ну, плесировка уже, наверное, отойдет. То есть металлические ткани тоже, вот оттенки, кожа, ну, это то, что сейчас есть, да, то, что вот зимой мы можем найти. Весной уже появляются новые цвета, уже понтон опубликовал оттенки, которые будут модно весной. Кстати, вот такой красно-оранжевый называется пламя, ну примерно там mm -hmm. плюс-минус оранжевым Под тоном он будет популярен, популярен весной, поэтому вот кто купит сейчас себе платье, это нормальная инвестиция в тренд, будущий тренд. Mm -hmm. вот, то есть Цвіта з'являються нові, можна прослідити, посмотрите на сайті. Я думаю, якщо я почну називати ці, ці слова, ніхто не розуміє, що це Но, в принципі, сайт Pantone, то есть... Ну, Я думаю, ми вже ближче до весни, все-таки зайдемо на цей сайт і покажемо, власне, нашим глядачам, що це за колір, щоб вони могли орієнтуватися. Гордій, чи бажаєш ти втрутитися нашу поки що суто дівчачу розмову? Не, поки Можنі, нічого не не в мене питання не, не з'явилось, як, як Розкажи, що чоловікам носити. Може там в стилі щось змінилось у них? У мужчин все більш спокійно, лаконічно. У них міняються буквально там, я не знаю, ширина брюк, з'являються хіпстери, я не знаю, якісь такі тієї. В моді зараз гранш там 90-х, да? То есть, в принципе, она есть как и у мужчин, так и у женщин. Это проявляется в клетчатых рубашках, например. Очень модна длина рукава. Вот рукава, которые вот такой mm -hmm. вот где-то длины, я еще у нас не видела, но я думаю, что тоже к весне это будет, потому что на подиумах это уже есть зимы. Если раньше мы так немножко подкатывали, драпировались рукава, то сейчас это вот такая длина. Создает такую небрежность какую-то. Ботинки всевозможные, да, в сочетании с пайетками, стразами, но это для женщин. Ну, как бы для мужчин те же самые ботинки армейские, да, вот тоже этот тот же гранж. Это тоже стекало так, ну подумать, как оно будет. Знаете, главное в моде — эклектика. Вот то, что мы говорили про стрит-стайл, да, это сочетание несочетаемого и разнообразных стилей, вот микс между собой. То есть эта тенденция, она имеет место быть, просто меняются какие-то подтрендики. Ну что ж, ти нам розказала те, що в першу чергу нас цікавило, і е, тепер ми хочемо дізнатись, власне, як твої справи йдуть. Тобто, що з клієнтами, чи багато чи мало які в тебе нові проекти, які плани на новий рік після нового року? Ну так, щоб може хто зацікавився, то міг може підключитись, там отримати якусь пораду, якщо є така можливість. Ну, звісно, всегда є така можливість. Собственно говоря, про мой вінок. Гардію, да, ми це здавали для я займалася організацією показу колекції одного бренда і. Разрабатывала идею, концепцию, то есть эти венки изготавливал наш известный дизайнер э, по шляпкам и веночкам, всевозможным, ну вот по, под вот эту вот мою концепцию. То есть он оттуда, и, новогоднего показа. В принципе, планируем с ней создать, я думаю, какую-то небольшую коллекцию, такую лимитированную, да, тоже. Шляпок. Э, веночков, шляпок. То есть, ну, мне бы хотелось, чтобы это было что-то насибельное. Mm -hmm. Такое вот не совсем вычурное. Ну, а то без я их расширил. Да, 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 это такое повседневное. Что -то, что -то в маршруте ты так у нас наехала, не, не? Ну, я вообще в маршрутки не ехала. Вот. Это такая вот идея новая, мы с ней поговорили, я думаю, она осуществится. Закончили обучение моей девочки-стилисты. Вот недавно мы вручали дипломы, да. То есть они меня уже образованные, получили пазу. Сейчас мы набираемся опыта, они участвуют в всевозможных акциях всяких ну вот помогают в проектах разных мне то есть ну набираются вот именно практики mm -hmm. вот. в принципе обучение вот у меня спрашивают может быть будет где-то весной или там ближе к лету может быть в следующем году группу возьму то есть в принципе у меня обучались и для себя девочки и те кто вот мне будут помогать и уже помогают да и хотят работать я кто би был в роли чительки ой классно да? мне очень понравилось Судишь, да сидишь командуешь сороблять нет, не, не в этом справа. дело, нет, не в этом дело абсолютно. Мне понравилось то, что я училась вместе с ними, то есть mm -hmm. я подготавливала эти уроки, сейчас уже, конечно, это все наработано будет, но я вот очень так прописывала, то есть я училась тоже, какую-то находила новую информацию, какие-то свои знания обновляла. Вот для меня это тоже было полезно, я считаю, ну, их мнение, слушала, вот все вот эта практика, это всегда. Мне кажется, всегда есть чему учиться. И так далее, есть над чем работать. То это твой первый, если напомню, я опыт такого выкладательского ну, плана. Именно вот группа, которая с которой мы обучались угу. два месяца, да первая. То есть ну мастер-классы все это уже было, короткие обучения. Ну группа да, то есть мы и сблизились и привыкли друг к друг другу, каждую неделю встречаться. Некоторые такие добросовестные выполняли домашние задания, кто-то такой вот ну, более. Ну я видишь, видишь. Да, да. Ну это классно, ну действительно, мне настолько приятно было вот с ними со всеми работать. Ну, це круто. Якщо це тобі приємно, може, в тебе є ще якийсь план, які ти можеш, е, якими ти можеш з нами трошки поділитися От, після нового року? Може, щось плануєш? Возможно, це буде організація міроприятія. Ну, не буду зараз говорити, щоб -таки, вдруг я передумаю. Ага, тобто... <святування> я війна. Що почули наші глядачі? <свят> <свят> <Ш> буде щось? Або <свят> нічого. <свят> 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 Я думаю, да, если будет, то буду знать. Это, возможно, проекты в журналах тоже, с которыми mm -hmm. я сотрудничаю. То есть, ну, в принципе, движение в, в том же ритме, mm -hmm. э, вот, ну, с некоторыми элементами дополнения. Mm -hmm. Клиентов больше стало? Взагали, вот, развивается э, бажание, в принципе, от места, чтобы оставаться более и более, ну, такими... Как ты. Ну, я, ну, в принципе, я чувствую, да, да развивается, так... действительно, спокойнее относятся к этому, люди стараются экономить, не покупать да, там, ненужные вещи, то есть проще сходить, раз купить все, чтобы это все сочеталось и подходило, чем там, тратить, покупать какие-то эмоциональные покупки, делать mm -hmm. спонтанные, потом просто повесить в шкафу, и все эта вещь никому не нужна. Ну, во всяком случае, шопинг, и, ну, это более сезонное, это всегда так было, это сезонная работа, потому что люди хотят переодеться осенью да, и весной. Вот тогда они все хватаются за голову, начинают звонить, мне нечего одеть. Тенденции меняются, это все очень быстро происходит, все хотят чего-то новенького. То есть, зимой, летом более спокойно, какие-то другие консультации просто есть. Человеки, звертаются до этого? Нет, не Нет, не хочу, чтобы они Может, ты будешь первым? Да я знаю, мне пока еще тоже. Не знаю, возможно. Спасибо, не надо. Но на самом деле это совсем другое направление, которое, если честно, я не развиваю, не занимаюсь. Uh -huh. Я понимаю, что там тоже работа не початая игра. Я думаю, скорее всего, кто-то из моих стилистов, кому это ближе, кому это интереснее, потому что, ну, всегда, ну, мне в принципе не интересно, вот действительно, не знаю, почему так повелось. Uh -huh. Кто-то вот из девчонок мне говорит, мне наоборот, я так люблю мужа одевать, я там мне все равно во что я одета, но мужа меня. Ой, а у меня навпаки, мне как-то так, ну, чтобы тот теплый свитер смерзни, Тобі жарко? Ні, ото і добре. Чесно. Я також не дуже в цьому розбираюсь. Може, чоловіка до тебе якось і відправлю. Зроблю йому такий, знаєш, подарунок на день народження, сертифікат до О, Окей, я не прийшли, не роби такого. Будь ласка. <рес> Мы можем пойти все вместе на шопинг, угу. и ты будешь знать, что ему покупать, потому что всегда, когда О, я иду с клиентом, я, ну, не просто что-то беру, я всегда объясняю, почему эта вещь, почему она вам подойдет, ну, чтобы это было не не просто слова, а человек сам увидел разницу. Поэтому ты сможешь все Знаешь, все что? узнать. Знаешь, что я сделаю? Я ему от сертификат до стилиста и борщ. Вот так, от, чтобы подсластить пилюлю ему, ну, ну. чтобы он не так боялся. Ага. Ну що ж, Катюш, ми тобі дуже дякуємо, по-перше, за розмову, за те, що ти ем, розказала і нам, і нашим глядачам, як правильно виглядати і на Новий рік, і після нього. Тобі ми бажаємо, по-перше, здійснення усіх твоїх планів, усіх твоїх Фібро. новорічних бажань, і, звичайно, бути королевою. Просто е, твоя професія тебе зобов'язує бути королевою просто новорічного балу. До речі, які плани на новий рік. Уже є? Так. Бал? Ні. Я думаю, я поїду кудись. Це, до речі, це круто. Вибір, да. <гум> Наприклад, зустріти новий рік десь під пальмами, це здається, мрія половини просто українців. десь у горах. Також непогано. Так Хай yeah. uh, все в тебе буде добре. Uh, приходь, хизуйся. завжди раді тебе бачити на цьому прекрасному диванчику. Так, ти, Тетяна завжди задоволена, коли ти приходиш. Так, Мабуть, дівчата також, які нас дивляться. Yeah. Ну, yeah. yeah. Дякую вам, залітало. вам теж всього. Розвитку вам, в майбутньому, ваших планів, щоб ваша програма виходила кожен день. <laughs> Ой, Дякую. З <laughs> З новим роком. <laughs> <С> новим роком. <laughs> you